Российский нефтегазохимический форум в Уфе – масштабное мероприятие. Ежегодно в нем участвует в районе 3000 делегатов. Среди них представители государственных структур, фонды, профильные союзы и ассоциации, проектные и инжиниринговые компании, исследовательские институты. У Республики Башкортостан большие планы по развитию нефтегазохимической отрасли. Например, с «Газпромом» прорабатывается крупнейший, более чем на 300 миллиардов рублей, проект по созданию комплекса по переработке природного газа в городе Салавате. Также в числе приоритетных 10 проектов в сфере топливно-энергетического комплекса и химии на 130 миллиардов рублей. Часть переговоров провели в рамках нефтегазохимического форума в Уфе в мае 2021 года. Российский нефтегазохимический форум 2021 – это 260 компаний из 31 региона России. И это новые знакомства, обмен опытом, заключение контрактов. Подобные площадки всегда дают толчок развитию отрасли. В дни форума состоялись деловые переговоры в формате B2B компании Башкортостана с представителями предприятий Пермского края, Республики Крым, Челябинска, Златоуста, Алтайского и Краснодарского краев и других регионов. Глава Башкортостана Ради Хабиров на Российском нефтегазохимическом форуме. Здрасте. Здравствуйте, уважаемые гости, уважаемый Ради Фаритович. ООО «Газпром СПГ Технологии» в 2021 году планирует строительство комплекса по сжижению природного газа на территории Стерлитамакского района Республики Башкортостан. В целях обеспечения рынка сбыта и популяризации сжиженного природного газа на территории республики «Газпром СПГ Технологии» передает в опытную эксплуатацию ООО «Транстерминал Тягач», работающий на сжиженном природном газе. Для приветственного слова и церемонии передачи ключей приглашается председатель правления ООО «Газпром СПГ Технологии» Алексей Константинович Кахидзе. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы открываем выставку и передаем празднично в опытную эксплуатацию тягач на СПГ. Прошу к нему пройти. Вот он, Да. А вообще технология заправки долгая? Нет, то есть менее так же, 5 как... секунд. Мы пройдем, здесь заправка справа сторона от нас стоит, посмотрим. можем показать заправку. То есть вот нету вот этой проблемы. Давайте передадим. Да. Держите ключ. Поздравляю. Спасибо. Залезайте в машину. Залезайте, заводите. Спасибо. Заводите машину. Ради Фаритович, а что за чудо-машина такая? Машина не чудо, обыкновенное чудо в том, что она заправлена сжиженным газом. И вот этого объема хватает, в принципе, на 1100 километров. Вот это самое главное. То есть вот эти магистральные тягачи, если установить правильно локацию заправочных станций сжиженного газа, они могут спокойно всю территорию России обгонять. И существенная экономия, соответственно, и расхода, и экономия. Уважаемые гости, мы стоим рядом с КАМАЗом и дышим хорошо, спокойно. На экологических способностях, да? Ну что, мы же стоим здесь, ни запаха, ничего нет. Экологичность, экономичность. Спасибо. Андрей Геннадьевич, экономика в первую очередь? Ну нет, здесь все-таки это больше не экономика, это больше экология. Это все-таки из основных критериев этого транспорта это экология, потому что, видите, обычно дизельный тягач, он дает такой, и запах, и как бы немножко гарь, да? В данном случае ни гари, ни запаха. Это вот самое главное его преимущество. И завтрашний день, конечно, за экологичными машинами, что там говорить. Хорошо, что наши коллеги из «Газпрома», вот они инициируют эти передачи. Мы, в общем, сейчас протестируем и будем уже двигаться так, чтобы быстрее менять парк на такие тягачи. Спасибо. Идея какая, что вы устанавливаете завод, и, соответственно, с этого завода начинается развозка на эти станции, да? Эти станции устанавливаются либо на трассах в основном идет, потому что мы же для магистральных, наверное. Для магистральных, да. Но у нас есть проект и с Ирбисом. Мы хотим сделать и в городе, там будет модуль ТПГ идти.
То есть ведь автобусы же тоже на СПГ будут. Вот Раритек тоже делает, там КПГ, а такие же есть еще на СПГ. А с РЖД как переговоры? РЖД переговоры нормально. У нас к концу этого года должен быть ТМ-18. Пробную эксплуатацию, Пробную, если да, получится, да. Ну, к этому все стараемся. Поэтому у нас охвачена вся техника практически. Есть еще спецтехника, это экскаваторы. Коммунальная техника. Да, коммунальная такая. Ну, она пока в единичных, к сожалению, в единичном случае, то есть возможно. То есть нет промышленности. Это промышленность, пожалуйста, это есть хоть 100, 200, У них 300. установил вот это уже. Да, на карьерах приходим и устанавливаем. Это вот СПГ, а вот следующий модуль это КПГ. А непосредственно узел забора он один, сзади стоит контейнер СПГ, и из него ждет и СПГ, и КПГ. Все не зависит от непосредственно трубы. СПЛ на УПП устанавливаем, да? Да. Вот это на автобус. Чтобы они как раз не ездили заправляться в Затон, а прям СПЛ. Да, потому что мы пересеклись, там мы можем и там грузовые будут, и автобусы. Все, вот оно перевозится на 2 машинах 40-тонных и размещается там, где определили мы. Очень здорово, что вы сейчас нам показали вот это и пойдет. Нам бы еще с УГНК переговоры мы проведем, потом надо с автобусами посмотреть. Автобусы, да. Нужно автобусы, они тоже в наличии есть, их надо с автобусом надо быстрее приходить. Потому что межгород это прямо точно, это тема СПГшная. Владимир Фаридович, компания Раритек. Ну, начну, наверное, с того, что мы ваши соседи. Я с Республики Татарстан. Газомоторной тематикой занимаемся более 20 лет. Начали с КАМАЗов. Совместно с КАМАЗом сертифицировали более 150 машин. Перешли уже 4 года на конвейер на МИАС. Там Уралы собираем. Это вот мы на конвейере с МИАСи. Да, это вот то, что... Ну, соседи ваши, Это Челябинск. минский же трактор, да? Это минский трактор, но здесь СПГ. Здесь двигатель не то что переделанный, а 100% Минского моторного завода с нашим участием. Да, мы 3 года здесь разрабатывали этот двигатель с ними. Все, появился трактор сертифицированный по программе Минтромторг также, который по СПГ. Мы можем сделать программу для Минсельхоза и по итогу вот так работать. Завтра фермеры будут. Спасибо большое. Спасибо. Все фермеры завтра будут, и у нас Минсельхоз их приводит. Здесь у нас уфимские ребята, Уфа Гидромаш, выставили свою технику для нефтяник. Ну, ребята работают 357 человек. Расскажите? Это ваше, да? Да, это маленький робот. А техническая документация ваша, да, или? Да, тут отношение все наше. Мы даже гидрораспределители брали у немцев, а сейчас уже сами освоили. Поэтому тут и завод строим. Работы очень много. Потому что много чего уже не покупаем. В Америке мы вообще перестали брать ничего. Сами освоили. Здорово. Ральф Фаридович, а для чего это? Видимо, это скважина, да? Это для бурильных труб, для бурения нефтяных скважин. Раньше покупали за границей такую технику. Да, да. Сейчас мы уже 3 года, как мы работаем на рынке полностью. Ну, Роснефть у нас... вот пошел, да? Роснефть бурение стали это оснащена полностью. Мы в позапрошлом году только таких продали где-то около 130 штук. Спасибо. Спасибо. Ральф Фаридович, похоже, что вы тоже для себя некоторые новые направления открываете на выставке. Мы же тоже... У меня же нет технического образования, учимся. Вон как девушки стараются. Выставка. Снова выставка, которая привлекла внимание. Это большое событие. Это событие для республики большое событие для страны. Это Российский нефтегазовый форум. Поэтому тут у нас приехало более 31 региона. Поэтому интерес большой. Форум-то традиционный. Мы его все, опять же, все-таки предыдущий год был такой коронавирусный, как говорится. Это первый после прошлогодней после пандемии, затишья, это да? крупное событие, да. Ну что ж, ждем больших результатов. Спасибо.
Республика Башкортостан стоит на 3 китах. Газ, нефть, технологии, 34 деловых мероприятия, более 300 спикеров-экспертов и 3000 делегатов. Газ, нефть, технологии. История успеха нашей страны. Слово имеет глава Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, уважаемые коллеги. В майские дни мы традиционно собираемся здесь, в Уфе, в Башкортостане, для того, чтобы обсудить перспективы развития нефтегазохимического комплекса нашей огромной страны. Я сегодня приветствую всех наших гостей из 31 региона страны. И я думаю, что особенно после для всех нас очень тяжелого коронавирусного года нам есть чем обменяться, нам есть, чтобы вместе подумать, куда двигаться дальше и какие новые формы сотрудничества и работы мы здесь сегодня найдем. Уважаемые друзья, позвольте пожелать вам хороших встреч, надежного сотрудничества и уверенного движения вперед нашего топливно-энергетического нефтегазохимического комплекса. Спасибо. Спасибо, Радий Фаритович. Для приветственного слова приглашается президент Союза нефтегазопромышленников России Геннадий Иосифович Шмаль. Добрый день, уважаемые коллеги. Я очень рад, что мы продолжаем хорошую традицию в эти майские дни. Встречаемся в этом замечательном городе, столице Башкортостана, городе Уфе. Это очень большое и нужное дело для всего нашего нефтегазового сообщества, потому что всегда, когда встречаемся здесь, очень много интересных вещей, очень много предложений. Вот в прошлый раз, когда мы с вами здесь встречались, нам показали очень интересный газоперекачивающий агрегат, очень хороший компрессор новый. И каждый раз, когда мы здесь бываем на выставке, появляются новые предложения. Это говорит о том, что вообще республика на правильном пути. Я уже не говорю о том, что именно здесь, на вашей земле, само слово-то возродилось нефтегазохимия. И то, что проводится форум, это большое дело. Убежден, что нынешняя выставка даст еще один толчок для всех тех компаний, которые занимаются добычей, производством, переработкой нефти и газа. И от души хочу пожелать вам самых больших успехов во всех делах. Главное, хороших контактов, блестящих контрактов, наверняка они будут, ну и благополучия, всего самого доброго всем вам. Спасибо, Геннадий Иосифович. Традиционно в рамках форумов проходит церемония открытия производств, и сегодня мы продолжаем эту традицию. Мы начинаем церемонию пуска производства «Эколь», и на ваших глазах состоится открытие производства. Новое качество в привычном формате. Для ручной и автоматической стирки. Только лучшее сырье. На производстве задействовано более 100 человек. В отделении фасовки установлены автоматические расфасовочные автоматы. Средняя дневная выработка 60-70 тонн синтетических моющих средств. Общая производственная площадь 14 975 квадратных метров. В производстве используются итальянские дозаторы фирмы Балестро. На «Эколь» используется башенный метод производства. Его преимущество – хорошая сыпучесть порошка, отсутствие синтетической пыли, что снижает риск заболеваемости астмы и возникновения аллергической реакции. Быстрое растворение моющего средства в воде, что облегчает процесс стирки и обеспечивает полное выполаскивание. Контроль качества на всех этапах производства проводит лаборатория отдела технического контроля БСК. Для торжественной церемонии приглашаются глава Республики Башкортостан Радий Фаритович Хабиров и генеральный директор АО «Башкирская содовая компания» Эдуард Маликович Давыдов. Эдуард Маликович, вам слово. Уважаемый Радий Фаритович, согласно вашему поручению, в надлежащие сроки производство «Эколь» готово к запуску. Планы производства на май месяц: 500 тонн моющих средств, 250 тонн фасованной кальцинированной соды. В дальнейшем планируем выйти на проектную мощность 43 тысячи тонн моющих средств. Создано 125 рабочих мест. Радий Фаритович, благодарим вас за личное участие в данном проекте.
Спасибо. Внимание на экран. Мы начинаем церемонию пуска производства «Эколь». На связи с ВДНХ «Экспо» производственная площадка «Эколь». Добрый день, уважаемый Ради Фаритович, Андрей Геннадьевич, Эдуард Маликович, уважаемые гости. Доклад ведет коммерческий директор производства «Эколь» Вячеслав Морозов. Производство ООО «Эколь» готово к пуску. Уважаемый Ради Фаритович, прошу разрешить пуск. Пуск разрешаю. Производство в работе. Открытие состоялось. Просим вручить памятные сувениры о пуске производства. Ради Фаритович, можно мне два слова добавить? Я отдельно хотел бы поблагодарить Радия Фаритовича за действительно личное участие в запуске данного проекта. Инвестиции небольшие в рамках БСК, 275 миллионов рублей, но это первый такой знаковый шаг в расконсервации, в принципе, всех производств, которые на БСК сейчас не функционируют. И отдельно хотел бы сказать, что все участники и гости нашего форума могут взять бесплатный образец порошков Зифа, Луч и Коль, чтобы принести домой своим хозяйкам и попробовать их уже дома. Спасибо. Спасибо, Эдуард Маликович. Уважаемый Ради Фаритович, просим вас остаться для пуска газопровода поселок Новоалександровка, микрорайон Затон, города Уфа. Также мы приглашаем на церемонию генерального директора ООО «Газпром Межрегионгаз Уфа», управляющей организации ПАО «Газпром Газораспределение Уфа» Альберта Рауфовича Лукманова. Альберт Рауфович, вам слово. Уважаемый Ради Фаритович, уважаемый Андрей Геннадьевич, уважаемые гости форума, сегодня мы осуществляем пуск газа в газопровод Новоалександровка-Затон. Он предназначен в первую очередь для газоснабжения перспективного микрорайона Уфы Забелья. Уважаемый Ради Фаритович, уважаемый Андрей Геннадьевич, хочу поблагодарить вас за личное участие и вас и вашу команду в данном социально значимом проекте. Спасибо. Внимание на экран. Мы начинаем церемонию пуска газопровода Новоалександровка-Затон. Докладывает директор филиала «Газпром Газораспределение Уфа» в городе Уфе Мулюков. Строительство газопровода ГРС Новоалександровка, микрорайон Затон завершено. Опрессовка произведена, газопровод готов к эксплуатации. Уважаемый Ради Фаритович, разрешите пустить газопровод? Пуск разрешаю. Открытие состоялось. Спасибо, Ради Фаритович и Альберт Рауфович. Уважаемые гости, ежегодно в работе форума принимают участие студенты многих вузов, колледжей Республики Башкортостан и регионов. Сегодня от лица иностранных студентов, обучающихся в нашей республике, участников и гостей мероприятия приветствуют Самба Махюс Дьевей, генеральный секретарь Молодежной лиги наций Уфимского государственного нефтяного технического университета, Дасилва Элиас, председатель комитета Союза ангольских студентов Башкортостана, Тоурик Бали Эммануэль, председатель диаспоры студентов Кот-д'Ивуар, Жан-Марсель, заместитель председателя диаспоры Кот-д'Ивуар, и Мусинга Луис Жорж, председатель комитета камерунских студентов Башкортостана. Вам слово. Здравствуйте, уважаемый Ради Фаритович, Олег Александрович, гости форума и выставки. Я представляю Международную лигу наций, Уфимский нефтяной университет. Хотим благодарить лично вам, Ради Фаритович, за возможность получить крупное образование в вашей республике и, конечно, наш преподаватель нашего вуза. И еще мы хотели вам благодарить за возможность реализовать наши проекты и укрепить дружбу между странами. Спасибо вам большое.
Большое спасибо. В Республике Башкортостан проводится большая работа с детьми в научно-техническом направлении. В том числе создан образовательный центр «Технопарк. Город будущего» из 27 лабораторий, которые расположены в разных точках города Уфа. В марте проходил конкурс проектов, и лучшие из них были представлены на Российском промышленном форуме. Сегодня награждаются юные победители этого конкурса, будущие промышленники республики. Победители на сцене. Просим вас, Ради Фаритович, вручить дипломы победителям. Дипломом награждается Игорь Ишметов, Центр детского технического творчества «Биктырыш» за компьютерный тренажер обслуживания нефтегазового трубопровода. Дипломом награждается Тимур Раянов, Детский эколого-биологический центр «Росток» за проект «Марсианская научная капсула Марслаб». Дипломом награждается Амир Ибрагимов, физико-математический лицей номер 93 за проект «Мобильный робот-санитайзер». Дипломом награждается Артур Билалов, гимназия номер 86, объединение «Новатор» за проект «Робот-путеводитель». Дипломом награждается Руслан Набиулин, городской детский эколого-биологический центр объединения «Юный биолог» за проект «Комплексное исследование экологического состояния города Ишимбай. Изучение влияния промышленных предприятий на окружающую среду». Поздравляем вас, ребята! К дипломам прилагается сертификат на электросамокаты. Дорогие друзья, уважаемые гости, Российский нефтегазохимический форум и 29-я специализированная выставка «Газнефть-технологии» считаются открытыми. Интересная причем система сама регистрирует все действия, и уже человек потом не может на этот протокол повлиять, протокол уже невозможно изменить. То есть эту программу вы уже обучаете? Сейчас. Ну и можем ведь действующих сотрудников своих отправить на тест, да? Проверить знания, профессиональный уровень подготовки действующих для минимизации рисков по промышленной безопасности, охраны труда. А это у вас какой-то научно-исследовательский коллектив, да, занимается? Или вы совместно с нефтяным? Здесь в данном случае на базе РН Башнефть, которая в Уфе находится, мы со стороны бизнеса заказываем, формируем техническое задание, выдаем все инструкции, молнии по событию, инциденты на производстве. И на базе уже работы с нашими экспертами они формируют уже весь процесс. И очень много сегодня в компании ресурсов по научно-исследовательским институтам. Мы их можем привлекать с периметра компании, с любой точки нашей необъятной родины. Больше 20 университетов. Да. Сан Курыш, очки-то покажется, нет? Рафилович, давайте мы... Нет, не снимайте. А что вы показываете главе? Это обучающий тренажер. Вперед, смотрите. Перед вами 3D-копия станка качалки. Сейчас мы находимся в режиме обучения, когда система сама полностью показывает все правильные последовательности действий. Ключевая задача – это то, чтобы научить сотрудников правильно, последовательно и безопасно, самое главное, производить замену ремней в данном случае. Да, в данном случае сначала он выбирает средства индивидуальной защиты, а затем уже приступаем непосредственно к работе. Причем вы можете поближе подойти, рассмотреть объект с разных сторон, при необходимости аккуратно. Вы видите, да, все, что вокруг происходит, людей, препятствия. Такая создалась реальность, которая мне помогает, соответственно, уже видеть какие-то агрегаты. Да. Рафилович, а что вы видите? А я вижу реальный агрегат, это качающая станцию. Получается, вот я вижу прям отдельные элементы ее. Тут, соответственно, джойстик показывает движение, я так понимаю, указывает последовательность моих действий. Ну и, соответственно, я могу вот практически в полном объеме видеть этот объект. Это... А для чего? А это для обучения. Это вот то, что называется виртуальная реальность. Не обязательно выезжать туда, зашел в обучающий кабинет, и ты видишь все элементы, все детали. Да, при том, что все вокруг, то, что есть, люди и так далее, все тоже видят прекрасно, чтобы... Спасибо.
Ради Фаритович, как впечатление? Да? Очень хорошо, очень познавательно, да, потому что я прямо видел весь объект, и самое главное, там ходит указатель, я понимаю вот последовательность моих действий. Она очень просто, все должно быть, все гениально, как правило, просто, да, то есть любого человека научить. Молодцы. Да? Вообще, это, уже не первый раз мы это смотрим, и Башнефть это, мне кажется, один из лидеров цифровизации производства, добычи и переработки, поэтому вот, очень здорово. Очень здорово. Я полагаю, что вот в рамках нашего НОЦ ваши наработки и те наработки, которые ВУЗы будут делать, сейчас нам нужно объединить и двигаться. Мы можем представить эту информацию. Планируем. В текущем статусе. Я с вами. Все, пойдемте. Спасибо.